Слушайте загадку. В нем живет моя родня. Не без нее жить не дня. В него стремлюсь, стремлюсь всегда и всюду. К нему дорогу не забуду. Я без него дышу с трудом. Мой кровь родимый, теплый. Добро! Ты крутой

Некоторые ребята аккуратнее надо быть, чтобы себя не отравить. Жили в доме великаны, жили в доме тараканы. Что ж тут делать? Как же быть? Сегодня с вами идет праздник, который называется Праздник Раса! Бывает на тебе в далекий космос, ближний лес, цветы, машины, сказки, тряски. Все нарисуем, были краски, на лист бумаги на столе, да мир в и на земле. Часто во время дождя ты сидишь у окна, смотришь сквозь стекло, прислушиваешься, и тебе кажется, что у всех вещей есть голоса, Что все они разговаривают И твои краски тоже. Слышите? Красный цвет заговорил. Пожалуйста, сценка от краса. красок. Красная лисица выросла на пятке, Рядом помидоры, чашные ряда. Вслед за ним откликается оранжевый. Оранжевая лисица всю ночь морковка снится. На лисий хвост похожа. А я тоже. Желтый тоже не молчит. – Желтый солнце на землю ходит, желтый подсолнух на солнце ходит. Тут зеленый заговорил. У нас растет зеленый лук, и зеленые, а за окном зеленый лук, и домики берет. – А голубой восклицает. Глаза голубые у куклы моей, а небо над нами еще голубее. И синий тоже не отстает. На горизонте встает радуга. Молодцы. Радуга. Присаживайтесь. И сегодня, ребята, мы нарисуем с спаль... вами...